Олега спит. В его уме виденье смутно играет. Он с криком, пробудясь, во тьме ревниво руку простирает. Но огровелая рука покровы хладные хватает. Его подруга до века. Привстал он с трепетом и внемлет. Все тихо, страх его объемлет. Встает он, из шатра выходит. Вокруг телег ужасен бродит. Чуть в просе заметный свет ведет за дальние курганы. Нетерпеливо он идет, куда зловещий след ведет. Могила на краю дороги вдали белеет перед ним. Туда слабеющие ноги влачит предчувствием томим. Вдруг видят близкие две тени, и близкий шепот слышит он над обесславленной могилой. Пора, постой. Пора, мой милый. Нет, нет, постой, дождемся дня. Уж поздно. Как ты робко любишь минуту. Ты меня погубишь минуту. Если без меня проснется муж. Проснулся я. Куда вы? Подождите оба. Вам хорошо и здесь, у гроба. Мой друг, беги, беги! Куда, красавец молодой, лежи? Олега, ты убьешь его! Взгляни! Ты весь обрызган кровью. О, что ты сделал? Ничего. Теперь дыши его любовью. Но полно, не боюсь тебя. Твои угрозы презираю. Твое убийство проклинаю. Умрешь и ты. Умру, любя. Восток деницей озаренный сиял. Олег с ножом в руках окровавленный сидел на камне кровавом. Два трупа перед ним лежали. Убийца страшен был лицом. Цыганы робко окружали его встревоженной толпой. Могилу в стороне копали. Шли жены скорбной чередой и в очи мертвых целовали. Старик, отец, один сидел и на погибшую глядел в немом бездействии печали. Подняли трупы, понесли, и в волнах хладной земли чету молодую положили. Олега издали смотрел на все.
тогда старик, приближись, рек: оставь нас, гордый человек. Ты не рожден для дикой боли, ты для себя лишь хочешь боли. Ужасен будет нам твой глаз. Мы робки и добры душой. Ты зов и силен. Оставь же нас. Прости. Да будет мир с тобой. Сказал и шумную толпой поднялся табор кочевой с поляны страшного ночлега. И скоро все вдали степной сокрылось. Лишь одна телега, убогим крытая ковром, стояла в поле роковом. Спасибо тебе.